Якутии Алексея Сергеевича Николаева и об итогах его встречи с научной общественностью 28 июня 2023 года. Так, и наградные о поддержке представления академика Слепцова к награждению орденом Полярная звезда в связи с его 95-летием и 30-летием Академии наук. Утверждение критериев для получения и иллюстрирования персоналей научного издания энциклопедии Якутии. 2-3 поздравления академика Голикова с 50-летием, да? Вот как наука, как Академия наук Республики Саха-Якутия, самые ведущие ученые своим президиумом. Хотелось бы, чтобы мы приняли решение о поддержке кандидатуры Алексея Сергеевича Николаева. Знаем, чувствуем, видим, и в дальнейшем свою деятельность он связывает с наукой. Без науки дальнейшего развития не может быть. Мы встречались 28 июля, была встреча с научной общественностью. Он опирается на науку и дал задание, он направление тоже четко выразил, это нот-север, да? И нот-север это северо-восток Якутии, и холод, изучение холода, да? И как ресурса, и создание технологий холодовых. Научные исследования наши, это кадровая подготовка и связь с федеральным центром. Разговоры, которые в протоколе уже имеются, они найдут свое место в реальной жизни, особенно в научном сопровождении. Конечно, мы поддерживаем ту команду, которая выдвигается и по нашему округу, потому что там совместно работают. Ну и вот из данных кандидатур, конечно, мы приложим все усилия, чтобы наши сотрудники проголосовали в поддержку Алексея Сергеевича и команды, которая есть. Коллеги знали, что какие результаты и куда будем двигаться. Это, мне кажется, очень важно в этой ситуации сейчас. Поэтому просьба до нас довести. Ну а мы, как Институт геологии, конечно, поддержим максимально нашего кандидата Алексея Сергеевича и его команду. Президиум Академии, в заключение Президиум Академии наук призывает поддержать кандидатуру. Леонид Николаевич очень хорошо сказал, да, команда Алексея Сергеевича. Да? Там кто против, поддержался, принято единогласно. Спасибо. В этом году в первом составе Мария Кузьминична, по-моему, 27-го года рождения, его 28-го года Петр Алексеевич Слепцов. То есть это один, к сожалению, пока из 9 здравствующих, да, членов Академии первого состава. Значит, наивысшее достижение Петра Алексеевича – это издание толкового словаря в 15 домах. То есть это многотомное издание. Петр Алексеевич был и первым автором, и бессменным редактором этого издания. Более чем достойно для награждения таким орденом нашей республики. В 2021 году была утверждена концепция, и критерии касались понятийных статей больше, чем персональных. И вообще по методике персональные статьи были оставлены чуть более на потом. Да? И вот сейчас мы, уточнив все критерии, в том числе иллюстрирование, рассмотрели и, значит, хотим утвердить на данном президиуме именно вот в таком виде. Да? Во-первых, это уроженцы районов, здесь по пунктам до 6 даны перечисления, конечно же, герои Советского Союза, Российской Федерации, появляются новые герои, в том числе и орденоносцы Ордена Мужества, да, с последними событиями. В методике нужно делать так, чтобы все сферы были равномерно представлены. Это вот универсально так, да. Аналогия вот с этой книгой. Бумага будет мелованная, она более качественная, приятная на ощупь, печать офсетная, и цвет обложки вот темно-синий. Как коллеги твои стали, вот мы, и у тебя все впереди. Традиционный. Твоя говорящая. 3 года у нас есть
некоторые достижения. Посоветовавшись со своими коллегами из университета, Антоном Николаевичем, мы открыли в этом году диссертационный совет второй по педагогическим наукам. Основное, что касается человека, это медицина и образование. Все эти статьи, которые мы сегодня рассматриваем, они поступили к нам через электронную редакцию. Достаточно широко. Институт геологии 2, нефти. В связи с тем, что статьи все согласованы, аннотации все есть, если кто интересуется. Материаловеды согласились, и Валерий Юрьевич тоже согласился, что эта статья должна быть представлена в этом разделе. Она немножко между наук получается. А сколько статей вот будет представлено еще в конце, к чему мы, наверное, вернемся. Вот 12-13 статей будем гордиться объемом. У нас 18 печатных листов должно быть. Избрать нового заместителя главного редактора. Значит, ну, в данном случае по биологическим наукам, поскольку у нас два основных направления,